Смотрите, насколько огромный потенциал у растений. Вот эту пихту я выращивала с маленького росточка с прошлого года. Потом я ее пересадила в детский садик. Сейчас обратила внимание, что она лежала на боку после схода снега, а когда подняла, выяснилось, что у нее совершенно нет корней. То есть с осени этот росток у меня просто не выжил, а он стоит зеленый. Поэтому, когда вы думаете, что если хвойная в порядке, это может быть не так. Здесь у меня еще один, я его боюсь проверять на наличие корней. В общем, оставим их до лета. Пускай сидят, посмотрим, что будет. А меня зовут Анна. Мой канал про жизнь в лесу и дизайн загородной жизни. Подписывайся, у меня много полезного.